Всем привет, друзья! С вами я, Катя, и сегодня мы будем готовить чипсы в домашних условиях. Это довольно-таки просто, но будьте аккуратны, потому что можно порезать палец очень сильно, как я это сделала. У меня, половины ногтя не было. Мило. И для этого нам понадобится простая картошка, и надо нарезать ее тоненько-тоненько. У меня была вот такая вот насадка, что ее так сделать, чук-чук, и такие вот кругленькие штучки вылетают, типа чипсов. Вот примерно вот такие вот сейчас. Я уже все заранее приготовила, все порезала. Вот такие вот кругленькие чипсинки у нас получатся. Для начала мы берем, и когда мы почистили, ложим их вот так. У меня такая вот емкость с водой. И мы берем и тщательно это перемешиваем, чтобы крахмал ушел. Потому что, как вы знаете, в картошке много крахмала, и мы это убираем. И я вам хотела сказать, для этого нам понадобится картошка, любая приправа, тарелочка и желательно вот ту пленочку, на которой готовят. Но у меня ее нету, но я буду использовать простую салфетку. То есть я ее вот так вот, сейчас, у меня просто рука мокрая, сейчас залита. Вот, у меня вот такая вот салфетка, вот. Я ее постелю я ее просто постелю, вот. И все. И потом я сюда положу наши чипсы уже, вы узнаете когда. А это мы пока что положим. Начнем. Кстати, как вам освещение? Я специально подбирала. Мы берем и перемешиваем наши емкости, чипсы нашенькие будущие. И желательно, знаете, как перемешиваете? Вы когда перемешиваете, я вам скажу, когда надо уже выливать воду. Вы должны выливать воду тогда, когда уже ваши чипсы, вода будет какая-то такая мутная, поняли? Это мутная, это там типа крахмал, и все очистилось. У меня много тут таких чипсинок, я вам скажу. Сейчас. Класс. Все, выливаем ненужную воду. Так, куда же мне выливать? На пол нельзя, вот сюда. Выливаем на нашу грязную воду. Все, я вылила, и у меня остались одни чипсы. Берем простую вот такую вот глубокую тарелочку и насыпаем туда все наши чипсики. Вот так возьмите ваши чипсы и стряхните, чтобы большая часть воды убралась. Если вы хотите вкусно, чтобы они получились там без воды, я вот так вот буду делать быстро. Вам не видно в камере, но они очень тогда хорошо очищаются. Все, забираем оставшиеся чипсы. Все, и ложим. Это убираем в сторону. Так, потом мы берем оливью и заливаем. Нет, крышка. Берем оливью и желательно вот такой вот колпачок просто залить. Будьте аккуратны. Будьте же аккуратны, я сказала, а не так, как я, типа ляпа. И выливаем это все вот сюда. Все. И крышку лучше оставить куда-то. Ладно, закрываю. И если вы хотите, одевайте там всякие перчатки и перемешивайте, а я рукой. Оно хоть и будет вся в жиру, так неприятно будет, но вымоется. Где-то 3-2 раза или даже 5 раз помыть, и все нормально. С мылом, конечно. А если вы хотите, чтобы у вас все пахло вообще, то возьмите моющее. Лайфхак. Я так всегда пользуюсь. Моющее убирает жир. Мы это все делаем. И пойдем помоем руки, а я поставлю видео на паузу. Вот я пришла, у меня руки все равно жирные, но я водичкой и вытерла просто, и уже более нормально. Так, потом
Что тут салфетка делает? Вот так. Потом берем и соль. Чуть-чуть надо. Щепотка где-то так хватит. У нас еще руками пока достанешь. Вот столько вот столько вот хватит. Люблю соль. Я люблю. Да. Люблю. Да. Потом берем нашу эту заготовочку и вылаживаем красиво. Не обязательно все ложим все по одной штучке. Желательно 2 салфеточки, ну, один слой и второй. Ну, я одну возьму. Куда ж ты? Я, кстати, первый ютубер, или не ютубер, а ютуберша, которая попробует сделать с этим вот. Это мак-кофе. Типа кофе с шоколадом. Я попробую 2-3 штучки вот этим вот мак-кофе сделать. Просто так. Кстати, вы можете любую приправку делать сюда вот. О, как красиво оно выглядит. Конечно, странно, но... Блин, ну сами согласитесь, вам будет интересно посмотреть, что получится. Вот, 3 штучки я таких сделаю, а другие я просто выставлю красиво и отправим в